Всем ассаламу алейкум, друзья. Вот ходовщики, слышите меня, пожалуйста, и советуйте меня. Вот у меня вот Theo Nexia в прошлом году появился такой стук на водительскую сторону. После этого я заменил шаровый опорный подшипник верхний, рулевой наконечник, новый наружный гранат, новый все новые поставил, короче, новые колодки тормозные, пружина просто по местам заменили, там стакан пружина, пыльный стойка, новый стойки еще поставил, заменил. В общем, все равно не исчезает этот стук. Вот сейчас я вам продемонстрирую. Слышите, пожалуйста. Сами. Вот. Он даже на холостом ходу тоже стучит. Вот. Тун-тун-тун, как будто вот с колеса кусок камень прилетел, как будто так же слышь, звучит. Я уже, не знаю, что с ним делать. Если кто знает, то комментарии пишите, пожалуйста. Жду ваши комментарии.